Добрый вечер, мои дорогие друзья. С вами Марина на канале Русская Душа. Минуточка у камина. Мы сегодня целый день работали, распилили всю кучу дров, сложили поленницу, немножко убрались на участке, даже покосили немножко бурьян. Так что скоро будет чистота и порядок. И вот сейчас уставшие запалили каминчик. Это уже вторая закладка дров. Такая красота. Кино включили вон на телевизоре, только он без перевода, без русского, с субтитрами. Вот. Там дровница за камином, видите, у меня эта жирочка дровами заложена, плохо видно. Вот, и у каминчика посидим. Дома хорошо, тепло, мы отопление включили. На улице холодно. Сегодня хоть и солнце было побольше, а все равно плюс 6, плюс 8. Вот вам и сентябрь. На что может человек смотреть бесконечно? На огонь, воду и на то, как другие работают. Ну вот смотрим на огонь. Всем приятного, доброго вечера. Зажгите свои каминчики и отдыхаем. Всего хорошего. А с вами была Марина.